Добрый день. Краткий пересказ о неразличимом. Долгие длинные берега равнин, по краям воды, текучий несостоящий, из букв или слов, не из воды основ. Зрение, привставшее на катурны, и как ты говоришь, а как тут не говорить? Растворяющееся, как пишут в наших газетах, равнина, простершаяся, щелястая, словная, едва проступающий из латунного радио славян, чухонец, калмык, но все языку одна. Едкая теплится по утрам оскомина фонаря, желтоватого, случайного, часового, подпрыгнувшего раскачиваться у проходной химкомбината, стекающегося в сердце автономного края, чьи долгие берега сбегаются на края воды. И вода эта стоит невозможно, как темная масса слов, тянущихся одновременно всеми ветхими пропусками к вырезанной в тонком стекле небольшой арке, сквозь которую только и проникает сюда раздраженным кивком, неохотным окриком удостоверяющий развернутый вид. Жизнь, живущаяся как язык вещества, измещенный чужим веществом языка, пребывающие, как ежедневные поезда со смутно знакомыми апатридами, переливающиеся за края вокзала толпами беженцев, пребывающих ежедневно, длящиеся, растекающиеся по равнинам, все новыми волнами депортированных. Вещество, которое было только морем одним, только морем целого горя, как ты говоришь, как только заговоришь, лишь бы справиться со страхом и отвращением, не вывернуться наизнанку живого. Тогда же скажи всем, по радио нашему, и в газете нашей тотчас всем напиши, что, мол, без языка и вещество языка не становится никогда и не станет невещественным языком вещества, что берег, вышедший из моря, оглядываясь вокруг, видит бесконечные равнины, рябящие, серые, прибывающие отовсюду, слетающиеся в этот момент на пасмурный толпящийся свет повсеместного, длящегося повсюду бессонного моря Койне, то сминающегося в беззвучно скользящие ледяные складки, то разглаживающегося в медленно оседающий грохот, в инфразвуковой гул вырывающийся, к воздуху, в нарастающий гвалт, разгорающийся, в летящие, сшивающиеся на лету лоскуты и диалектов, переродившихся из наших в нечеловеческие, в колыбельное пение неживого живому, выцветающие осколочным воем, стеклянным боем, вытесняющим наш мир из нашего мира, как воду моря из моря, старые вещества языка вытесняются новыми языками веществ. Прежние мы изглажены, стерты, свежие мы выстираны, поглажены, убраны. Где-то в равнинах, на лугу одного из холмов, на территории химкомбината, прямо у проходной, в земле выкопали землянку, в августе выпросили времянку, чаем размещения беженцев и жизни новых переселенцев. Подробное перечисление узнаваемого. Разве зрению неразличимо говорливая вверху кровохлебка, приоткрытая хриплая связка сквозных ключей пропусков? Разве это не завтраком нежным мы двое лежим перед нею, кто построился теплым с кошачьего сна в боевые порядки и уходящее прямо с парада в утро почти посмертное? Разве это не ты накрываешь ладонью обветренный пораженный рот, глядя на гаснущую во сне отдаляющуюся полутемную толчею коридоров, дверей, клеток, лестниц? Потому что оружие человека, всего своего человека, целиком обнимает руками, как только узнает, увидит. И разве мы еще не изжеваны зубами крепкого мира? Не повисли разве обобществленными телами казенных, коммунальных соседей, повесившихся из распахнутых окон ослепительного околыша в закатившемся этаже дома коммуны? Как мы завтраком нежным, раздетым, лежим на горячем и белом фаянсе, а над нами вверху кровохлебка стальная плывет, подпевая гудку, что она босиком беспризорным шагнула в огонь подмосковного торфа
и, не глядя за нас, умерла, как простая шатура, и мы ей себя обещали. Но зрению различимо немногое, малиновые закатные отблески, шинельное сукно рыхлое, не снятое вовремя с тел потерянных, и облака с нашитыми на них номерами людей и других облаков. Здравствуй, ветряная река и речной ветер с Нарве, и солнце, вылетающее на нас со встречной, и мы, летящие на него, и оно на долю секунды, успевающее прижать нас, летящих, к такому огню, что мы успеваем сгореть до начала боли без боли, и плывем в руках собственного оружия понад неразличимой отсюда страной вывернутых, вытоптанных, казненных. Здравствуй, ветер с Нарве и нарывающая река. Здравствуй, ветряная река и речной ветер сердца. И то различимое, что все еще узнаваемо. И то узнаваемое, что все еще различимо. Ну и вот, оказалось, что раньше единороги жили в Сибири. Оказалось, что единороги были, это просто сейчас их нет. В смысле, их больше нет, но они были. И они жили в Сибири. Судя по картинкам в сегодняшних новостях, они были такие шерстистые, страшные, почти медведь, почти полигон. Фыркающие были, громадные, нечеловеческие, чудские. Ни один из них не остался пожить с нами в нынешнем мире. А вообще раньше их было много, они все жили в Сибири. Медленную тайгу переплывали по воздуху в морозном эфире. Ну то есть, вот мир, а вот то, чего больше не будет в мире. Вот мир и то, чего больше нет в мире. Мир и то, как он превращается в то, чего нет и не будет в мире. А на третий год уже лесок тянет собранный, старательный носок, переносит тяжесть на мысок. Только знают запад и восток, никого не докричаться сквозь песок. Подбирается к затылку корешок. Слишком долго возвращался лепесток через Невель, через Белосток. Они стоят, как часовой, и ты, как часовой. За ними только их земля. Лежит одна земля, а за тобой твоя земля. Сама собой лежит. По ней ничьей бежит живой и так себе поет. Вам предстоит еще узнать, что все видны насквозь. И ты зола в другой зале, и ты удавленник в петле, и ты ковыль при костыле. Мы все тела стекла. И я костлявый груз осла, и я кричащий со ствола, и я простертый на столе. Мы все лежим во зле, мы все лежавшие во зле, как блестки в каменном угле. Мы все слежались в это зло, весь наш парад, алле. Нам неизвестно, что еще закопано в земле, но мы узнаем, кто еще не прячется от нас. И мы посмотрим, кто тогда разделится на ноль, но устоит внутри себя и не сойдет, а снег сойдет к обратным облакам, где роет башню не спеша веселый белый крот, а не веселый черный крот такую песенку поет. Вам предстоит еще узнать, что все видны поврось, и кто стоит, как часовой, и кто бежит, как вестовой, и кто лежит на мостовой. Грядущий в разнос и в разнобой, створоженный и растревоженный гурьбой, разбуженный медной ворожбой, артиллерийской медленной заоблачной пальбой, вся эта теплокровная, ослепшая, немыслимая жизнь стоит как лес, саму себя не различая, а мы стоим за ней, себя самих не различая, в пространстве нарастающем, как шум. Вот вернется красавица, теплая, алая, нежная, гневная, гнойная роза. И усядется в синее, жирное небо, под осколок щербатый, под белое, хлорное, костное солнце, прожигающее висцеральные покрова, лепестки беспомощной ризы, трепещущие пленки, брюшины. Но ты вырванный язык языка, еле ковыляющий по земле,
обрубок немыслимого ущерба. Ты доберись, пожалуйста, ткнись мокрым носом в то, что было моей ладонью. И так я узнаю точно, куда не смогу нагнуться, что не смогу обнять. Укрой нас, невиданное, в громоздящихся домах бессловесного, теснящемуся, вели расступиться и веди нас, эвакуированных, по растерянно моргающим этажам. Спрячь нас, невидимая, под кровом неузнаваемого. Иди и не оборачивайся, не возвращайся, но скажи всем и передай всем остальным. Найдено, найдено живым и неуязвленным. Полоумное, нежеланное сердце вальсирующей земли. Спасибо.